Глаза ясные, как синее небо. Знак контрактора. Того, кому повелитель духов ветра дал силу всех своих ветров. Печать ветра.走り出す感情暗闇をかける記憶が鍵を外したレストビーこのまま運命は水のように一人で動き始める憎しみТы будешь защищать меня? Конечно. Я буду защищать тебя. Эпизод 21. Бешеный маг ветра. Его комната. Спасибо. Как я и думала, его здесь нет. Он не появлялся с тех пор, как началась вся эта история с пандемониумом. А его сотовый недоступен. Казума. Они идут! У обоих второй класс! Это Рай, повелевающий демонами! Давай, Рай, призывающий дьявола! Это Син, светящийся! Син, покажи ему свой джавелин! Смотри, как неистует толпа, глядя на бой между двумя бойцами второго класса. Хотя я и не думал, что ты примешь мой вызов. С тех пор, как я поднялся с первого уровня до второго и стал Сидом, уже все, как мне казалось, поняли, насколько я силен. Несмотря на это, у тебя нет шансов.
Ты можешь призывать могучих существ, но своей силы у тебя нет. Ты слабейший из сидов. Пустая болтовня клоуна, только и умеющего что светить пальцами. Ты еще ответишь за свои слова. Я тебе покажу, где раки зимуют. Получай! Слишком медленно. Джавелин! Не может быть! Джавелин быстрейшее и сильнейшее оружие! Это не поможет! Твои атаки даже царапины на мне не оставят. Это Халфас. Карта, способная нейтрализовать магию. Нейтрализовать магию? И это еще не все. Явитесь! Фенрир! Хрейсвелд! Что за черт? Не может быть! Он контролирует 3 демонов одновременно! И кто теперь тут слабейший? А? Вперед! Какое жалкое зрелище! Не удирай! Давай, сражайся! Черт! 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 Этого не может быть! Этого не может быть! Не может! Если бы только у меня было больше силы! Что происходит? Слишком медленно. Фенрир! Похоже, я не убил его. Назад, Фенрир! О, ты поспешил убрать его. Понятно. Когда призванное чудище умирает, призывающий получает пропорциональные повреждения. Этого ты и боишься? Рясвелд! Черт! Что? Что это за клыки? Со мной что-то не так? Ну что, сдаешься? Явитесь! Фафнир! Мушерушу! Ракшас! Ты кто такой? Вали отсюда. По добру, по здорову. Син сияющий. Рай, призывающий дьявола. Вы сиды? Скажите, где находится Пандемониум, где вы оба сменили класс. У тебя 1 класс? Тогда иди домой. Хотя, если победишь их, то я, возможно, скажу тебе. Вперед! Мои демоны! Погоди! Я не знаю! Я не знаю, где Пандемониум! Понятно. Прошу, ну пожалуйста, отпусти меня! Только после того, когда прошу твой мозг. Ничего. Тогда ты следующий. Не беспокойся. Это недолго. Нет! Стой! Джавелин! Что за... Не подходи! Прекрати! Пожалуйста! Не беспокойся. Это недолго.
О пандемониуме ничего. Сид, использующий проклятие. А, тот самый, что устроил переполох в школе Аяно. Он-то мне и нужен. Ужасно. Такие случаи происходят по всему городу. Те, кто получил силу пандемониума, сражаются друг с другом. Победитель зарабатывает очки и становится сильнее. Такие поединки происходят почти каждую ночь. Тех, кто набрал достаточно очков, чтобы перейти в следующий класс, называют сидами. Посмотреть на поединки особо сильных сидов собирается много народу. Взгляни на эти следы. Они от ветра. Несколько дней назад на такие поединки начал заявляться человек, преследующий сидов. Он доводит их до полусмерти, пытаясь выведать местоположение пандемониума. Хотите сказать? Это дело рук брата? Казума. Я сделал это, я смог! Я сменил класс! Я достиг 3-го класса! Теперь я не Сид, а мастер рун! Узрите мою силу! Никто не сможет противостоять моей силе! Да, никто! Все, кто меня унижал, берегитесь! Пришло время склониться перед моей силой! Ну погоди, Нанасе! Что-то не так? Тебя что-то беспокоит? Нет, ничего. Однако, я не понимаю ваших мотивов. Процесс сбора данных завершен. Следует признать, что оставаться в этой стране бессмысленно. Не хотите ли вернуться в штаб-квартиру? Не глупи. Зачем мне возвращаться? Веселье только начинается. Веселье? Говорите. Я не понимаю. Я же не человек. Да, ты не человек. Однако ты не просто кукла. Я создал тебя с зачатками души. Я знаю, ты можешь веселиться. Можешь познать чувство наслаждения. Сомневайся сколько хочешь, волнуйся сколько хочешь. Я выращу в тебе душу. И однажды в твоем пока еще кукольном сердце родится истинная воля. Это твоя основная задача. Да, мастер Вернхард. Как пожелаете. Изуми, чего это ты зеваешь? Еще не время для вечерней зарядки. Это называется вздох, Катрин. Вздох, значит. Если ты устала, можешь пойти поспать. Я сама за всем присмотрю. Я не могу спать. Наша задача охранять Куда Нанасе. Из-за нас Уцуми сбежал. Мы не можем снова потерпеть поражение. Поэтому положись на меня. Возможно, ты умеешь сражаться, но ты не умеешь создавать защитный барьер. Твоя работа начнется тогда, когда появится враг. Что? Наумаку Санмада Базараданкан. Изуми! Что за... Кто это сделал?
Метатрон! И ты здесь. Казума? Почему ты здесь? Я здесь, чтобы поймать Уцуми и заставить его рассказать мне, где Пандемониум. Значит, ты пришел мне на помощь? Не теряй бдительности, Катрин. Изуми. Это он разрушил мой барьер. Что это значит? Казума. Почему ты разрушил барьер, защищавший Кудананасе? Она же подруга Каннаги Аяно. Меня это не волнует. Спокойной ночи. Изуми! Не могу поверить, Казума, что ты повернулся против нас. Хочешь сразиться? Знай свое место, жалкое отродье Макдональдов. Что ты сказал? А ну стой! Я остановлю тебя именем Макдональдов. Хорошо. Метатрон! Казума, почему? Пустите! Я могу сражаться! Пустите, говорю! Вы что, не слышите? Ой! Ай-яй-яй. Аяно? Наносе! Где Наносе? Прости. Что вы наделали? Выслушаешь, что я скажу? Это ложь! Это не мог быть Казума! Не может быть, чтобы и Изуми, и Катрин спутали Казуму с кем-то еще. Не проклятие Уцуми сломало магический заслон. Это была сила чрезвычайного уровня магии ветра. Значит, это Казума забрал Наносе. Хотите сказать, что он перешел на сторону Вернхарда из-за Лапис? Нет. После того, как барьер был разрушен, Куда покинула дом. Очевидно, ее сознанием кто-то управлял. То есть, Казума просто помог Уцуми похитить ее. Почему он это сделал? По той же причине, по которой он каждую ночь нападает на Сидов. Казума пытается определить местонахождение Пандемониума. Он использовал Куда как приманку для Уцуми. Позволив Уцуми похитить Куда и уйти невредимым, Казума мог бы узнать что-то о Пандемониуме. Нет! Он не мог так поступить. Возможно, Казума и вспыльчивый эгоист. Пусть он нагл и ленив. Наверное, перечисление его недостатков займет не один день. Но он все-таки не мог так поступить. Он совсем-совсем не такой. Возможно, ты права. Но Казума, которого я знаю, другой. Первый раз я встретила Казуму 2 года назад. В Лондоне, где я проходила практику. Тогда никто не знал имени Ягами Казумы. Но зато ходили слухи о существовании дьявольского мага ветра. Ангела смерти, уничтожающего все на своем пути. Это был Казума? Да. Тогда я и познакомилась с Казумой. Он был именно таким, как о нем рассказывали. Не чувствующим угрызения совести, использующим все, что считает полезным. Когда дело было закрыто, я была очень рада. Рада тому, что больше не увижу этого человека. Но Казума, которого я знаю... Я знаю, каково тебе.
Я сама была удивлена. Казума, вернувшись в Японию, изменился. Стал будто другим человеком. Изменился. Что случилось? Кто знает. Я за ним не следила. Важнее то, что Казума вернулся к прошлому. Снова стал ангелом смерти. Вернулся к прошлому. Да. Нынешний Казума найдет пандемониум и ни перед чем не остановится, чтобы убить Вернхарда. Он без колебаний разрушит весь город, если понадобится. Пусть даже пострадают десятки тысяч людей. Казума стал таким, каким был раньше. Потому что встретил девушку по имени Лапис. Нет. Потому что вспомнил Суэлинг. Казума. Не тот Казума, которого я знаю. Больше не тот. Приехали. Аяна, ты должна победить Суэлинг. Казума увяз в прошлом и потерял себя. Мы должны разбудить его, заставить его понять, что настоящее более ценно, чем прошлое. И сделать это можешь только ты. Аяна, только ты можешь остановить Казуму. Я на тебя надеюсь. Спаси Казуму. Я? Спасти Казуму? Релиз подготовлен командой RG Animax при поддержке anifilm.tv. Перевод и редакция Фай. Роли озвучили Лали и Константин. Тайминг Doom 13. Работа со звуком Demon of Moon. Озвучено в 2014 году для бесплатного ознакомительного просмотра, не для продажи. До новых встреч! Нынешний Казума живет лишь в прошлом. Его не интересует настоящее. Суэлинг значила для Казумы все. Его сердце до сих пор принадлежит ей. У меня нет никаких шансов. Юкари? Юкари, дурочка! Как ты могла пойти на это в одиночку? В следующей серии «Печати ветра» решимость и сомнение. Связь между мной и Казумой?